Назвати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні, військовий аналітик та також офіцер артилерійської розвідки у відставці з позивним Арті Грін. Арті рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день, Заріна. Арті, говоримо про ситуацію на фронті, зокрема на Куп'янщині. Знову операція труба. Росіяни намагалися в районі цього міста спробувати використати для просування газогін «Союз». І 77 сьома бригада зупинила ворога. Але тим не менше, ми бачимо, що ці спроби продовжуються. Як ви вважаєте, чи можна взагалі, в принципі, ну, ліквідувати цю, цю можливість для росіян використовувати трупи там? Ну, ми їм ця тема подобалася. Починається в діях, у них е, е, трудная тема пішла. Ну от е, е, ну. Когда мы знаем об этом и знаем тоже, где проходят трубы, то вот, в принципе, ну пусть лазят. Я думаю, что мы будем там их ликвидировать. Там, регулярно. Возьмут под контроль. То есть, в принципе, они уже нас научили следить за трубами. Но ну, я думаю, что мы следим. Так, в 77 бригаді кажуть, що росіяни для цього цього разу заділи 50 так своїх людей і 40 ну якби ліквідовано. Ворог не досяг поставлених завдань. Але в принципі в командуванні об'єднаних сил кажуть, що у росіян є мета і завдання перед ними захопити Коп'янськ до лютого. Наскільки це реалістичне завдання? Ну, почущина була крепка в Купинске для Путина. Поэтому, естественно, там он рвет и мечет. Там этот забыл как генерал-полковник, который там герой России получил за взятие Купинска. Естественно, он там готов всю свою армию положить и не одну, чтобы как-то реабилитироваться. Но там у нас серьезные ребята работают. Я не думаю, что у них что-то выйдет. Потому что Скажем так, э, позицию нашу серьезно улучшили оборонительно. Э, сезон сейчас не особо располагает к бегать не по полям. Э, поэтому я ну, не то чтобы уверен, но я склоняюсь к тому, что ничего у них не получится, несмотря на все приложенные усилия и потраченные ресурсы. Ну как-то так. У самому місті триває операція з зачистки окупантів. Там, за даними наших військових, знаходиться близько 100 військових Російської Федерації, але в принципі кажуть, що вже скоро і їх не буде. Дивіться, правобережжя зрозуміло, а от е, лівий берег, так тут, знову ж таки, інтенсивність висока авіації російської, постійно скидують каби. От е, якщо ми беремо лівобережжя, як може скластися для нас ситуація? Які сценарії бачите ви? Ну там традиційно тяжко. как на любом на плацдарме. Противник, безусловно, интенсивно работает по переправам, которые наши героические инженерные войска, или как они сейчас называются, войска обеспечения, героические переправы восстанавливают. Ну, то есть это тяжелая боевая работа. И что касается этого левобережного плацдарма, ну, может, не в первую очередь, но в одну из главных очередей, да, это как раз вот инженерные службы, которые восстанавливают переправы. Но правый берег у нас высокий, в принципе, это нам везде помогает на Донецком фронте, ну, точнее на Восточном фронте, это ж Харьковская область, вот, ну так построена земная земной шар. Що в Северному Полушарі, по крайней мере, правий берег выше. В Южному я даже не помню историю. Но в Северному полушарии, да, Западний берег выше, традиційно. І це как в данном случае на Купінській нам теж допомагає. А намагання росіян створити буферну зону, як яке завдання давав Путін? И вот, в частности, ближче до самого міста Харьков, так, и использовать артиллерию. Как вы оцениваете тут их способность? Ну, на э, дистанцию тактической артиллерии, это, э, у них это 28 километров от огневой позиции, это дальность выстрела э, гиацинта, 152-миллиметровой галубец пушки, э, ну, я не думаю, что они там подберутся на такую дистанцию. Потому что геоцинт такая игрушка большая, ее так близко к передовой не подтянешь. вот, что у них там. От передовых позиций у них до края Харькова сейчас километров там от 15 до 19, там, смотря как считать. Еще 10 в глубину, ну, ну как бы только вот до самого краешка они теоретически достать могут. Вот. Но у нас там хорошая килл-зона, там стоят серьезные наши коллективы, которые килл-зону держат достаточно глубоко, и двухосное такое орудие, там как геоцин, этот буксируемый или, или самоходка, там 2 из 19 или 2 из 35, я думаю, что они вычислят на такой дистанции и уничтожат. Поэтому пока э Артиллерия тактическая до Харькова не достает. Но посмотрим, как будет дальше. Там серьезные коллективы стоят на северном планке Харькова. Поэтому не думаю, что у них там что-то получится. Мартина, а ведь со самого места российское на пустельно обстреливает, закрывает Скандеры, прилетают такие по энергетичне и по инфраструктуре. Чем можно вырешить эту проблему? Ну, и Скандеры до Киева долетают, не только до Киева. У них там, я забыл... ДТХ у Искандеров ну, достаточно далеко. То есть от Искандеров э, эту проблему сложно решить. Потому что эскандеры это баллистика. И их может взять только из того, что у нас есть, RST и Петри. Но это очень дорогостоящие ракеты, их у нас не вольного. Это ну, миллиард долларов примерно стоит комплекс. Комплекс, это радиолокационная станция и располагать ее достаточно близко к фронту, это как бы достаточно рискованно, поэтому вряд, вряд ли Харьков будет прикрывать Петриота. Поэтому я не знаю, я думаю, что с баллистикой в Харькове сложно решить что-то. А как бы была у нас баллистика? Ну, то, что дальше в Этой баллистикой. Вопрос же не только в баллистике, а в ее точности, в ее э, э, рэп-стойкости, можно так сказать, да, устойчивости э, систем наведения. Вот, они или стоят там, как чугунный мост, с там, сумасшедшей цены с инерциалкой, да, или, или э, это GPS-сигналы. GPS-сигналы, они глушатся, и в этой области и мы, и россияне уже достигли там, ну, практически первой на планете. Ну, после штабов, конечно, которые сами этот сигнал, в общем-то, и дают. Ну, что сказать. Ну, ну как бы мы наносим удары. Ну, были баллистические ракеты, Ну, э, на дальность баллистических ракет россияне вынуждены были бы оттащить свои э, особо чувствительные объекты или попрощаться с теми, которые не перенести не могут, там, с заводами, там, всяким прячением, mm -hmm. ну, на глубину дальности баллистической ракеты. Ну, опять же, у них тоже есть комплексы, С-400 Умф, он да, тоже против баллистических ракет. Ну, я уверен, что если нам баллистическую ракету выдаст какая-нибудь какая компания типа FirePoint, то они их будут сбивать э, своими комплексами. А такую баллистическую ракету, чтобы она была ну, такого серьезного класса с изменением траектории и с высокой точностью, я думаю, что наши FirePoint на такой не способны пока что у нас есть, там Гром, какие-то разработки были, Нептун, там, там «Нептун» был крылатая ракета, вот. что-то такое там есть. В принципе у нас технологии ракетного производства они у нас существовали, но так вот на коленке там, какой нибудь шарашкиной конторе типа Форкпоинта их не создашь. Поэтому надо развивать, наверное, то, что у нас было, и модернизировать. Для этого это серьезная инвестиция. Я не знаю, если у нас на это сейчас Ресурсів. От ви кажете про розвиток, так? Зокрема, за це що відповідає Міністерство оборони, наразі мова йде про нового очільника Михайла Федерова. Як ставите взагалі до такого призначення? Ну, Федора, у тоже там скелети в шкафах были, да? Звездком, була там, там двойно, якщо не більше, там завершення цін на дронах. Да и покупали они аутейлы, а аутейлы, я вам открою тайну, не особо любят у нас в Есть за что. ну, как бы, когда приходится выбирать из двух зол, то Федоров, конечно, лучше, чем там какие-то Шмыгаль, да. Ну, к нему там претензии какая, он просто бюрократ. Да, то есть ожидать от него какого-то прорыва сложно. Вот. Он чиновник, Федоров э, имеет такую, как сказать, имидж э, э, чиновника, принимающего быстрые, порой необдуманные решения. Но, к сожалению, в условиях войны особо там сильно обдумывать иногда некогда. Иногда нужно принимать решения по минимальным данным, но быстро и сразу воплощать и масштабировать. Вот. Федоров амбициозный парень. Понятно, что он такой же коррупционер, как там остальные 5-6 этих менеджеров но по крайней мере есть шанс, что э, при нем будет какая-то эффективность, то есть не все будет растаскиваться по углам, да, а что-то будет работать и на <coughs> на войну, вот по крайней мере лучше, чем было при Уммере, Резник, ну и может даже Шмидель. А те, що він не військовий, в принципі, от як вставити того, що міністр оборони під час війни не військовий людина? Чи це не обов'язково. Ну, він вообще не должен быть военным, міністр оборони, это должен быть менеджер високої кваліфікації. Там це, это ну, у нас из, там, мільйона, приблизно, людей, які зараз погони носять, а з них воєнних, профессиональных там 1150. Но остальные вроде в погонах, но они люди как бы гражданские, просто занимаются войной в вот данное конкретное время в связи с мобилизацией. Некоторые достигли серьезных результатов, стали комбригами и даже командующими корпусов. Да, тот же Белецкий получил первое воинское звание, полковник, 4 года назад или 3 года назад, когда формировал третью бригаду штурмовую. Сейчас он уже бригадный генерал. Но сказать, что он военный, ну как бы ведется, себя как военный. Но он же не профессиональный военный, он профессиональный политик. И так сложилось, что сейчас он военный, там, и многие так. Поэтому э, говорить о том, что военные не военные. У нас, к сожалению, профессиональные военные, которые имеют э, ну, карьерные военные, да, которые закончили военные училища. Там командовали там, взводом, ротом, ротой батальона, бригадой там, и еще там дальше пошли. Из них нет ни одного. Я просто не знаю таких людей, которые способны управлять такими процессами сложными, как Министерство обороны. хозяйственного единицы. Я имею в виду эффективно управлять. Поэтому тут нужны менеджеры, а не, а не военные. А так, если хорошее управление, потому что чулочно-носочной фабрикой управляют, что Министерством обороны, ну не фабрика, а отраслью, скажем так, mm -hmm. что Министерством обороны, там процессы-то одинаковые, там разные компоненты, там что-то есть отличие, но законы управления и там и там одинаковые. Поэтому я считаю, что Министерством обороны, конечно, должны руководить профессиональные гражданские менеджеры, а не люди, которые сделали карьеру в, в армии. Ну, бажаємо успіхів, так Федору. дай Боже, аби щось змінилося, змінилося кардинально. Дивіться, а ви згадували Білецьку. Білець. Він був серед тих військових топових, а також драпати мадяр, які висловлювали підтримку генералу Василю Малюку. Так він вже не очільник відомства, а залишається і буде якби відповідати за. Спецоперації світового рівня. Так про це повідомляв і президент, і сам Василь Малюк. Що це за ребес? Як ви вважаєте, чому зняли малюка? Ну, є, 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 є кілька версій. Я придержуюсь той, що це е, зачистка ключової структури каратильної. От человека, который отказался выполнять, как сказать, преступный приказ. Ну, преступный приказ он до этого выполнял, но такой стрёмный приказ по предъявлению обвинений и, и аресту там ситуативно неугодных Зеленскому и Ермаку людей. Ну, по крайней мере, такая сплетня ходит, и она очень похожа на брак. Вот, а Зеленскому сейчас нужен человек, который сделает это без прикослов. Вот, не там озираясь на то, а что будет потом, а как я потом буду выкручиваться. Но создается впечатление, что э, такой человек поплат. Но для этого ему не обязательно быть и начальником СБУ. Вот сейчас сделали перемещение, он сейчас первый зам. Mm -hmm. И я так понимаю, что следствие подчинили ему. Раньше он занимался контрразведкой, а сейчас уже и следствием. Ну, то есть, подписание э, управления как бы такими процессами, как предъявление обвинения там, и задержание, уже находится в его компетенции. То есть, в принципе, Зеленский добился, чего хотел. Э, сделал поклада главным по, э, скажем так, карательным функциям СБУ. Ну, вот Посмотрим, как дальше развитие э, событий будет там, и пригодится ли эта функция Зеленскому, и как он собирается ее использовать. Ну, как бы впереди очень сильно попахивает э, э, или выборами, или попыткой удержать власть силовым путем, или попыткой сместить власть силовым путем. Да? То есть э, Зеленский, я подозреваю, что даже практически уверен, что он не досидит до конца 26-го ни при каких обстоятельствах, потому что ситуация сильно э, заходит в тупик. То есть либо выборы для него, как по мне, это самый предпочтительный вариант выхода из политики, либо какие-то силовые акции. Вот Зеленский готовит свою силовую команду, которая будет беспрекословно выполнять его команду. Ну, это поклад, и теперь Поховано і слідство СБУ. А Буданов, дивіться, Буданов тепер очільник офісу президента, а президент все це аргументував тим, що він підсилює нашу переговорну команду. Саме для цього був представник керувачний. Архивизи, ну, это я фрагментами, но услышал вопрос. Но у меня другая версия. У меня версия такая, что Буданова он приблизил к себе для того, чтобы он был под контролем. И у Буданова функция либо технического кандидата для того, чтобы сбить заложного... На третье место и вывести во второй тур Зеленского там с Порошенко. Либо э, пойти с запасным номером вместо Зеленского, если рейтинги Зеленского ропнут до безнадежных. А все идет к этому. Вот. Сейчас, например, на ГУР поставили Ващенко, который не очень с Будановым дружит. То есть не того, кого рекомендовал Буданов. То есть говорить о том, что возвышение Буданова, вряд ли, это скорее вот эти пауки в этой банке, они как бы там занимают позиции удобные для себя. То есть если они протащат президентом Буданова, ну, чтобы у него не было силовой компоненты. То есть там, насколько я знаю, идет серьезная перепробация в буре уже, хотя назначение произошло буквально вчера. Ну, то есть разбор полетов там, кто, что, где, и как. Я думаю, что Иващенко, это как он сам Гуровец, не знает, как там это все устроено, он там успеет буквально за короткий срок перековать эту организацию под себя. То есть Буданов потеряет там влияние. Ну и, возможно, там будет какой-то компромат на Буданова собран, чтобы он как бы вел себя так, как хотят те люди, которые владеют компроматом. То есть это пауки в банке и сейчас в острой фазе, значит, разборок и расстановок перед или выборами или какими-то другими процессами по смене власти. А какого рода это может быть компромат? За да много чего, там на самом деле. Вот. Буданова так было не, не принято критиковать, Его, из него так прямо оревол такого героя создали, хотя, как по мне, это мыль, это просто пузырь. То есть ничего полезного он для Украины на своей должности не принес. Напротив, практически вывел из ну, такой серьезную структуру, из сил обороны в какую-то отдельную частную армию, и там занимался, как по мне, исключительно пиаром, самопиаром. При этом всасывая как пылесос ресурсы, и крайне неэффективно для боевых действий наших их использовать. Вот, поэтому образ его и и мало того, ну, скажем так, на уровне сплетен, да, э, известно, что там э, могут находиться наркотрафики под контролем этой структуры. Из того, что вылезло в открытые, э, скажем так, в открытые эфиры, да, это то, что его эти тимуровцы участвуют там в, в, в этих в рейдерских, в рейдерских захватах. Вот, э, я повторюсь, там сплетни ходят о наркотрафиках там, и так далее. То есть там очень много мутного там, в этом ГУРе происходило. А в начале войны, когда ГУР, э, ГУРу отдали э, львиную долю закупок критических, там вообще чудеса происходили. Там было украдено там, под 90% средств, которые выделялись на закупку боеприпасов. Что я, честно говоря, удивлен, что мы не рухнули там, двадцать году, когда у нас закончились э, э, снаряды советских калибров, а деньги, которые на это выделены, они были просто украдены. Вот и этот вопрос отдали тогда Буданову. Кстати, тогда очень активно стоял вопрос о том, что его там за это очень сильно накажут. Вот, но нет, не он, не Владимир Петров, который когда, до сих пор руководитель этой на экспорта не пострадали. Хотя, насколько я знаю, там есть такие нарушения, которые там тянут на очень тяжкие статьи. Но Будан вышли тогда сухой из воды, даже Петров не пострадал. Вот, то есть на самом деле грехов там нападально и много, поэтому, естественно, те, кто будут его выдвигать президенты, ввиду того, что больше некого, То есть никто из пяти-шести менеджеров не имеет э, такого проходного рейтинга. Но они захотят, конечно, на него иметь компромат. Причём убойный. То тобто есть то и Ващенко, гуру, найди компромат против Буданова, абы той не втручався уже в справи ГУРу и втратив там свій контроль. Якщо резюмувати ваше твердне розумію, ні, да, ні, там поглубже. То есть найдёт компромат, то есть найдёт компромат на Буданова прямо такой серьёзный, чтобы те, кто поставил Ващенко, Что называется, имели на Буданову кнопку. Ну, я вижу это примерно так. Это выглядит как э, теория заговора, но я как бы с преступными элементами общаюсь давно, с 90-го года, и как бы это вполне нормально в их логике развития событий. Э, то есть, ну, примерно так. То есть э, это то, что я вижу. То есть они вынуждены Буданова, э, скажем так, толкать президента на случай выборов, потому что у него из всей этой шайки единственная есть шансы на сегодняшний день. Вот. Но для того, чтобы он не сорвался с цепи, они попытаются эту цепь сейчас вот покрепче взять. И для этого нарыть в горе на него компромата побольше. Мне, мне видится это так, как наиболее вероятная версия. То есть Это не истина, это, это моя версия, как опера, наблюдающего за этими процессами. Арті, дозвольте повернусь до малюка. Дивіться, коли висловлювали військові наші йому підтримку, як ви вважаєте? І вони акцентували на тому, що його звільнення призведе і вплине на обороноздатність держави і на ситуацію на фронті? Чи це так, як ви вважаєте? Чи ні? Ну, знаете, одни военные высказали поддержку Малику, другие там мне звонили и, и говорили, что вот слава богу, сейчас поклад придет, вот он профессионал, а Малюк типа там позер. Вот. Они на самом деле друг другу там достойны, ну, в кавычках. То есть блок и на том, и на другом. Ну, действительно, поклад не, это, как это сказать, не публичный человек там его фотографию толковую найти не могут, там какие-то вот такие за спины, там какие-то. Вот. А Малюк действительно позер. Там, кто из них э, отец, вдохновитель, э, скажем так, вот этой вот движухи на фронте, а СБУ реально как бы имеет эффективность на фронте. И ЦСУ Альфа, и, и, и даже территориальные подразделения там свои дроновые коллективы развили, там выполняют там, локально какие-то свои задачи не буду вдаваться подробности. Вот. И подразделения, которые занимаются этим C-Baby, да, и вот недавно там это саб, как бы, там хвост чуть не оторвало какие-то подводные лодки, там, не знаю, ну, повредило точно. Маршавянка. Вот. Ну да, там других нет на черном действующих. Ну, то есть есть на лицо какая-то эффективность СБУ, а паутина, а подрыв моста э этого крымского, как они вообще, для меня как опера, я не просто снимаю шляпу, у меня, у меня рот раскрылся, как они умудрились совместить проход э этих цистерн, э которые взрывом подожгло, с этим подрывом, я не просто снимаю шляпу. Я думаю, что это либо дикое совпадение, либо не просто высший пилотаж, а какой-то запредельный уровень оперативного ну, искусства создания там, оперативных э, ситуаций. <coughs> То есть, да, там есть такие монстры уже выросли. Но понятно, что малюк ими руководит. Но без правильного руководства ни один талант не раскроется. То есть, в данном случае, чтобы не говорили там, мои товарищи насчет того, что там малюк-понторез, я вам публично вот сейчас скажу. Знаете, вот у панторезов так не получается. Вот. В данном случае там совмещены эти как бы, две позиции. Не знаю, почему заступились именно за малюка, то есть, может быть, у них есть там, свои резоны по этому поводу. Вот. Я считаю, что Малюк, конечно, не ангел, потому что нет таких в этой команде, которые сейчас у власти. Но то, что его боевая работа эффективна. И это 100%. И он, он реально крайне эффективный менеджер. И, судя по всему, он совершенно точно не агент ФСБ там, или ГРУ. Потому что ни один агент ФСБ и ГРУ там, для поддержания как бы, имиджа там, и карьеры агента никто не пожертвует э, стратегической авиацией или Крымским мостом там, и так далее. То есть вот, тут можно... 40, 41, бандит, он не бандит, но он совершенно точно на ножах с спецслужбы на России. Вот. Ну, это точно. поэтому, как минимум, есть смысл, потому что у нас непонятно еще, кто из спецслужб на чьей стороне на самом деле. Арті, ну що ж, подивимося, як будуть розвиватися події, як всі ці кадрові призначення вплинуть на ситуацію так всередині держави. І загалом вам дякую як завжди за цю зустріч, за те, що розпочинаєте новий інформаційний рік із нашою командою та приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Арті буду вас чекати у гостях. Щиро дякую. Дякую вам за...